почитаю Маяковского прежде всего за то, что он сумел размыть черты между богатыми людьми и бедными после февральской и октябрьской революции. Почитаю Маяковского за то, что он дал понять, что какими бы люди по своему социальному состоянию не были, были бы они там бедняки, богачи, они, они все люди живые. Они все такие же мечтатели. Они должны строить новую жизнь. Люблю Маяковского за то, что выучив на память Лилечку, которую вы просто слышали, я банально, может быть, признался девушке в любви. Это было так смешно. Это было как-то так, ну, чуть-чуть. Но по-другому я не могу. Хочу сказать Маяковскому спасибо за то, что это просто Маяковский. Больше наверное, не нужно. Ну и хотелось бы прочитать не стихотворение, конечно, оно написано не мной, оно написано Юлией Зыкиной, это известная русская поэтесса, которая называется стихотворение «Маяковский Лиличка». В данном стихотворении будет идти речь, скорее всего, от лица Лили Брик о тех трагических событиях, которые имели место в 1930 году, которые прервали жизнь Владимира Владимировича Маяковского. Астория история вся с ним в снегу, как в плевочках. А чего вам хотелось? Это пить. Я бреду по городу в в нежном схитре своей подпитии. У меня круглая личика, звать меня Лилечка. А он, гордый чертяка, он даже здоровая, с руки из карманов штанов широченных не вынет. Мне же хочется, чтоб плакал, тявкал, чтобы мою ладонь лобызал на вылет, но мою целовал, как Христову или как шлюхи чтобы катался в глазах истерически, чтобы вынюхал запахи не на мне его, чужие, чтобы мы вместе до угла не дожили, до поворота не дотерпели, чтоб ни за что! Астория близится, Сережка есть, там размазанности. бреду на свидание, далее, далее, люблю ночные скитания, а он... Желвачок напрягает, как металлический шар, с постоянством безумного нарциссизма. Черви в каждом жесте его кишат, в дыме трубочном сизом. Желвачок ромашка, женишься? Не женишься? Опасливый движенница, ох, как опасливый, но не трусливый. Он не плачет, давится слизью, когда мне тычется в личико, в имя мое, Лиля, Лилечка. Он ревностью умывается, как мылом, мой милый, большой и милый. А потом Пуля плющит висок в кашу. Я-то дура боялась, мол, много кашляет, а он жалудями холодными изнесил себе всю душу. Ревностью бледной, словоблудным своим не струшу. Но не выдержал, спекся с них Вероника, тоже из тех, кто мог бы быть ведьмой. Ну ты, ведьмой, только мой, вот такой громадой себя сам сломавший, Хотя сейчас неважно. Весок в кашу, слюна в соль, трусцой, к нему, к хрупкому гулеверу. Пойдите вон! Я вам не верю! Где он? Пустите к нему, к мертвому. Прорываясь увертками, Пульдавленные давленные виноградины околдовали меня, его обрадовали. Лицо совсем не узнаю. Что вы мне тут подсунули? Сыр с на столе и бутылка сухого, и ни слова впоследок. И на репетицию торопится девочка дикая, Вероника. Кромсая мысли на шаткой партии, он постоянно мечтал о том, кто этот юноша в длинном пальто с жаркой улыбкой Буанапарте? Зашелестит толпа, и к нему бросится девушка в ярко-страстном. Мадемуазель, он скажет, напрасно вы так спешили сквозь ночь и тьму. Вот ваши письма, тубой конверт протянет, плавным аккордом сзади. Красная мельница, угол пизанский, чуть поодаль ряд на небе. Он не сутуляс пойдет пешком до кабака обожжет абсентом, взгляд фиолетовым дедесента, мертвые губы вдовы клико. Сибил Уэйн в обносках дырянты, полуголодного короля, шатеновый мальчик, резал на парке, крошечный мальчик. Здесь был.